Привет, комрады! Хотел показать вам, как сейчас говорят, лайфхак, как разжечь костер, если нет нормальной бересты. Ну вот сырой осенний лес, все сырое, холодно, нормальной бересты нет. Можно, да, спилить какую-нибудь там сушинку, расколоть, лучинки наделать, там, стружки. Но это не всегда возможно. Например, не всегда есть пила, там, топор. Что можно сделать? Береза вот всего одна, и то какая-то гнилая, с толстой корой понизу. А нормальной такой хорошей бересты с завитушками, их и нет, таких берез. Что делаем? Берем, отламываем вот эту вот толстую кору понизу, где видна береста какая-то. Она очень толстая, но тем не менее. И с нее нарезаем. Вот с краешка тут нарезал. Резать не очень удобно. И вот эти штучки, они уже будут гореть, как береста. Не так идеально, но будут гореть, растапливать можно. Так что, если что, этот способ можно попробовать. На сём все. Закругляюсь. Пока. Заходите еще. Впереди еще будут очень интересные видео.